Добрый вечер, уважаемые телезрители. Сегодня у нас интересный лот. Как ты думаешь, что захотят вернуть люди в будущем из 2022 года в свой 26-й? Даже не представляю. Если вы работаете в школе, но мечтаете о тишине, если вы работаете продавцом, но думаете о своем огороде, если вас начальник заставил учить компьютер, представляем вам новинку «Кашель ОРЗ» – больничный на 3 дня. Теперь вы можете спокойно уйти с работы и заняться своими любимыми делами. Это чудесное спасение разработал наш ученый, доктор микробиологии. Также есть длительные формулы на 7 дней и на 14. Я думаю, что там, где формула 14, то можно успеть и съездить на море. Звоните прямо сейчас, и тогда доставка будет бесплатной.